За останні декілька років в Одеській області та й в самому місті Одесі відбулися значні зміни в усіх сферах життя. Ці перетворення відбулися як в медицині, освіті культурі, так і в самому підході до роботи нинішньої обласної влади на чолі з губернатором Едуардом Матвійчуком. І іменуються ці зміни народним бюджетом. В Одеському театрі опери та балету відбулося святкове підбиття підсумків реалізації програми губернатора Едуарда Матвійчука Народний бюджет за 2012 рік та презентація подальшого втілення в життя на 2013 ініціативи губернатора області підтриманої і схваленої президентом Віктором Януковичем. Уважаємо друзі. Я рад вас приветствовать в этом зале. Я рад приветствовать всех, кто присутствует сейчас на этом мероприятии. Знаете, оценить или переоценить его роль на самом деле в жизни нашей области невозможно. Почему? Потому что мы с вами уже третий год живем по совсем другим подходам к этим, к нашим самым главным делам. Мы живем с вами по подходам, когда во главу угла поставлен интересы не узкой группы каких-то чиновников или не каких-то бизнесменов или еще тех, кто пытался в предыдущие годы влиять на власть, а именно в действиях власти во главу угла поставлены интересы Одесского региона, Одесской области, людей, которые проживают. И когда говорят про народный бюджет, ведь действительно, вот мы здесь присутствующие в, в зале, могли посмотреть, что за прошлый год сделано. И ведь действительно сделано очень много, реально много. И я выступая перед вами, должен сказать вам такую вещь, что я прекрасно знаю, какой ценой это все было сделано. Ценой сумасшедшего труда руководства областной государственной администрации, областного совета сумасшедшим трудом вот здесь присутствующих людей в зале. Потому что это абсолютно новое дело, абсолютно новые подходы. Потому что мы с вами сейчас оцениваем наши результаты труда в конце года не потому, условно говоря, насколько улучшилось благосостояние чиновников, как это было раньше, а оцениваем потому, что мы сделали, что люди скажут про нашу работу, как они увидят результаты нашего труда. И вот нам не стыдно. Мы можем смело сказать, мы говорим 2012 год народный бюджет. На самом деле он стартовал раньше. Он стартовал еще в 2010 году, как только к власти пришел Виктор Федорович Янукович, как только я, как губернатор Одесской области, сформировавший команду, мы начали работать. Мы с первых же дней поставили перед собой задачу действительно делать конкретные дела. Но мы точно так же очень четко понимаем одну вещь. И поверьте мне, я это понимаю как никто, что без людей, без поддержки людей делать ничего невозможно реально. Мы можем двинуться вперед только в этом случае, когда власть совместно с людьми, рука об руку пойдут решать те вопросы, которые существуют. А что необходимо для того, чтобы это произошло? Чтобы произошло единение власти и людей, то, что 20 лет в силу различных объективных, субъективных причин, 20 лет вбивался клин между властью и людьми. 20 лет рассказывали, власть коррумпированная, власть плохая, власть такая, власть всякая, менялись. Те, кто ее критиковал, становились властью, их опять то же самое критиковали. И нам необходимо с вами, чтобы эта пропасть была уничтожена. А что для этого надо? Для этого власть должна прежде всего показать, что она другая. Власть должна показать, что она слышит людей, понимает людей и, самое главное, разговаривает с людьми на нормальном, простом языке и служит интересам людей. И поверьте мне, это колоссальный труд преодолеть вот это все. Преодолеть вот это, знаете, то, что за 20 лет уже наломано дров, вот это все преодолеть, вот эти все инерционные отношения к власти. И не секрет. Для того, чтобы власть изменилась, переродилась, во многом должны прийти новые люди. На смену чиновнику, бюрократу необходимо, чтобы пришел менеджер, который заботится о своем районе, с новыми подходами, с новыми, если хотите, с блеском в глазах, с новым, когда он горит, живет ради этого. Понимаете, но это необходимо опять-таки. Следующий вопрос: люди, кадры, все это за мгновение ока невозможно сделать. Но тем не менее мы начали этот процесс, и он в Одесской области уже идет три года. Мы сейчас сегодня присутствуем на отчете за прошлый год и давая старт 2013 году. И я вам должен сказать, если останавливаться в двух словах, еще на народном бюджете его сила состоит прежде всего в том, что сама власть Совсем иначе стало смотреть на многие вещи. Я помню, как это начиналось. Сама власть боялась идти к людям, я скажу простым языком, боялась идти к людям. И я помню глаза, когда первый раз главы администрации, главы районных советов пошли к людям, увидели, а ведь ничего не произошло, ведь ничего не произошло. Люди никто не стал ничего говорить, люди восприняли это нормально. И я помню, как глаза горели у тех же наших глав администрации, которые так ничего страшного нету. Люди услышали, мы их услышали. Вы понимаете, то есть мы ломаем психологию вот этими встречами, вот этими сходами, вот этими публичными акциями, которые мы проводим. Потому что иначе без этого мы с вами не двинемся вперед. Иначе без этого мы не сможем двигаться по пути гражданского общества, во главу которого поставлены права, свободы и ценности простого человека. Но давайте будем откровенны, для того, чтобы мы медикам, сельским медикам по всей области платили деньги, их же где-то надо взять, чтобы эти надбавки были. Ведь возникает вопрос, почему этого раньше не было? Да потому что были совсем другие приоритеты, другие подходы. Понимаете, мы же нашли возможность первыми в Украине закрыть вопрос школьных автобусов. Это много, не мало, 150 школьных автобусов. И мы не ждали помощи. Одесская область, она как и все области, понятно, есть возможность помощи сверху, это все хорошо. Мы их используем на те дела, которые необходимы для области. Но мы не ждем этой помощи. И я к вам обращаюсь, ко всем. Не ждите. Ищите тот потенциал, который существует у нас, который есть у нас под ногами. Я обращаюсь к главам сельских советов. На вас сейчас большая ответственность опускается. Вам даны. Права, вам даны поступления в бюджет. Работайте, находите возможности. Если кто-то не может в новых условиях работать, если кто-то считает, что можно дальше отсидеться, отлежаться, все останется, как по-прежнему по раньше, раньше было, так и будет, поверьте мне, лучше уходите сразу. Это не есть какая-то угроза. Это просто есть человеческое объяснение. Не можешь уходи, не подводи всех остальных, потому что все остальные работают на пределе своих сил, на пределе той ответственности, которая перед ними лежит. И поэтому еще раз, возвращаясь к народному бюджету, я бы хотел просто сказать одну простую вещь. Те ценности, те постулаты, которые заложены в его основу, ведь на самом деле звучит народный бюджет, как будто это связано с бюджетом, с деньгами так получилось, что в 2012 году были и выборы еще в Верховный Совет. И получилось так, что мы слыхали очень много обвинений в том, что это под выборы сделано, что это не будет сделано. А вы знаете, а ведь мы смогли сделать подавляющее большинство с тех 8 тысяч дел, которые мы запланировали. И мы их сделали. Путем, начиная с небольшого какого-то мероприятия, которое проведено в болгарском нашем многонациональном селе и заканчивая какими-то строительствами школ, там, покупкой школьных автобусов и, и тому подобное. Мы же это все сделали, и мы дальше будем это все делать. Поэтому еще раз с праздником, наши дорогие друзья, я вам обещаю, что всем, кто работает во имя действительно людей наших, Зачастую, и это можно даже сказать, если обращаясь к главам сельских советов и мэрам городов во имя избирателей, которые их выбрали, у всех будет поддержка со стороны областной администрации. Те, кто не работает, те, кто не хочет работать, те, кто думает, что будет по-старому все, нет, не будет. Понимаете, и вопрос не во мне, а вопрос в том, что время диктует прихода новых людей с новыми совсем подходами. Но впереди у нас колоссально большая работа, потому что ломать то, что 20 лет у нас набралось. Знаете, сама система продолжает сопротивляться, сопротивляться нашему движению вперед. Но я уверен в том, что будущее затем наша область будет процветать, и начнет ее процветание именно с народного бюджета, с тех подходов, с работы каждого из вас. За заслуги у державному будівництві значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові досягнення у професійній діяльності, багаторічну сумлінну працю указом президента України були відзначені державними нагородами України, ряд видатних особистостей Одещини. Нагородити орденом за заслуги третього ступеня глазирина Володимира Львовича. Народного архітектора України, професора Одеської державної академії будівництва та архітектури, лауреата державної премії в галузі архітектури, дійсного члена Української академії архітектури Музика. нагородити орденом за заслуги третього ступеня кулакова Володимира Ілліча. Заступника керівника апарату, начальника організаційного відділу апарату Одеської обласної державної адміністрації. Дубчака Бориса Борисовича, учасника бойових дій в Афганістані, голову Одеської міської спілки ветеранів Афганістану. Наваковского Анатолия Григоровича, директора департаменту агропромыслового развития Одесской областной державной администрации. Окрім цього, почесними грамотами від прем'єр-міністра України, а також іменними подарунками від губернатора, були нагороджені десятки тих, хто втілив в життя народний бюджет 2012 року. Побудував нові школи і дитячі садки, провів народний медогляд, зробив багато і багато на благо Одеської області. Коментуючи подію, губернатор Едуард Матвійчук підкреслив, що найприємніше вручати нагороди за досягнення в освітній галузі та сфері медичного обслуговування, адже тут відбувся справжній прорив. Сімобуднограждати во воперу, образування. здравоохранения, потому что в том году действительно очень много сделано. И вы поймите, само, что значит реформы, уважаемые телезрители? Я хотел бы еще раз остановиться. Реформы в области образования или медицины. Вопрос очень простой стоит, чтобы сделать эти два направления, которые так важны для нашей жизни, каждого из наших телезрителей, сделать их эффективными. Медицина должна, соответственно, быть подготовленные врачи, которые получают нормальную заработную плату и работают на нормальном оборудовании. В завершення свята за визначні творчі досягнення, що сприяли визнанню та утвердженню міжнародного авторитету України, наполегливість у досягненні вершин вокальної майстерності, яскравий та самобутній мистецький талант, почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації, була нагороджена Настя Петрик, яка гідно представила Україну на дитячому Євробаченні. Відбиття підсумків народного бюджету перетворилося на справжнє свято, після якого його учасників і гостей чекає далі кропітка робота на благо жителів Одеської області, адже народний бюджет триває.